Всем приветики. И сейчас я не снимала тогда, когда... Когда мы проснулись, потому что мы проснулись очень рано. Алина уже кушает, а я пока что готовлю еще всем кушать. И у меня возникла ситуация, что я не могу порезать арбуз. Тут нет ни ножика, ничего. Я не знаю, что делать. Короче, вот. Она уже не спит. Поэтому можно разбудить девочку. Вот. Я не знаю, у меня вот тут есть картошка. Я ее хочу сварить. Где моя лейка? У нас выросла картошка. Теперь достаю отсюда картошку. Как ее вытащить, не знаю. Вот все. Поняла. И варим. Так. Котелок нужно убирать. И там можно поставить вот это. Картошка уже пожарилась. Так, ложим на тарелку. Одну. Так, у нас уже готова картошка. Теперь делаем помидорку. Помидорку я тоже поставлю жариться. Нет еще одной тарелки. Мам, я покушал. Вот Лина освободила. Блин, почему у меня не берется тарелка? Блин. Так, ладно. Давайте вот тут беру. Семья, идите кушать. Ой. Я сейчас оденусь и пойду просить еду для маленькой. Так, одену, пожалуй.
Так, я пойду прочитать еду. Так. Вот рядом как раз с нашим отелем. Вот пойдем на 2-й этаж. Надеюсь, там будет еда для маленьких. Да, вот есть еда. Только почему-то нет обогревателя, но она и так хорошая. Ну, типа они попросили, потому что что-то мамы долго нету. Да, она всего лишь 5 минут нет. Я тут уже пойду Мичку кормить. Держи, Мичку покорми. Так. Так, давай я одену вот это. Будем кушать. Да. Мам, я наелась. Шо, я полежу. И планшет посмотрю. А, вот он планшет. Ой, как хорошо мы покушали. Да. Сейчас я пойду Алину звать. Что рассказать ей, что это уже последний день. Алина, это уже последний день. Ура, и мы переедем в отель. Да, там было там очень хорошо. Надеюсь, мы переедем на 2-й этаж, потому что ты туда ходила, а ты сказала, что там хорошо. Ну да, там прям нормально. Там балкон. Там балкона, конечно, нет, но есть на 3-м, по-моему, этаже. Ура, ну хорошо тогда. Угу. Ладно, я пойду. И на этом я хочу закончить свое видео, потому что это последний день, а 2-е видео я сниму вам, наверное, уже сегодня. Всем пока.